Всем привет, я Алихан, лидер проекта Халық Қаһары движения Жаңа Адамдар. Сегодня мы приехали в город Уральск, чтобы показать вам самую новую, самую современную школу, которую построили еще в 2023 году. Современные спортивные залы, универсальные компьютерные классы, сделанные по последнему слову техники, и прекрасные кабинеты по музыке и искусству. А где же эта школа? А ее здесь нет. Видимо, она существует только в обещаниях чиновников. А как так получилось? Давайте пройдемся по хронологии событий. Школа номер 31 в Уральске настолько износилась, что в 2019 году ее объявили аварийной, а в 2020 ее вовсе снесли, оставив здание для младших классов. Управление строительства ЗКО заказало постройку новой школы и попросив бюджет у республики в 2,5 миллиарда тенге. За сооружение Дворца знаний взялся подрядчик ТО «Казхол», но не справился со своими обязательствами. Незаконченный объект был передан в государственную собственность. А дальше чиновники города Уральска периодически пытались успокоить родителей, неоднократно обещая достроить школу до 2023 года. Как вы видите, уже 15 февраля 2024 года, а школы до сих пор нет. Вот паспорт объекта школы номер 31. Максимально новая школа, максимально интересная. Как постарались ее сделать, посмотрите. А что тогда здесь есть? Давайте немножко пройдемся по территории и посмотрим, что здесь вообще происходит. В данный момент мы можем наблюдать то, что стройка вроде бы идет, и вроде бы она идет уже 4 года, или 5 лет, или только началась, никто не знает. Забор есть, какие-то, не знаю, сооружения тоже есть, все то же самое, как говорят родители, как мы сами видели, но ничего не меняется. Ни плана объекта, ни школы. Терпение родителей и детей, наверное, уже перешло всю грань. 5 лет. Но самое интересное, что находится на территории 31-й школы, это вот этот 9-этажный объект. На его месте должно было быть футбольное поле, баскетбольное поле. Все нужные спортивные снаряды специально для 31-й школы. Как оно здесь появилось, никто не знает. Вот уже 5 лет на территории школы либо ничего не происходит, либо идет бесконечная стройка. Но что это значит для тех, чьи дети должны были учиться в этой школе? Давайте узнаем у родителей. А с какими проблемами и трудностями сталкиваются ваши дети? Может, вы сами когда-то доводите их до школы? Ну, во-первых, там нету вообще никакого проходного пути, там нет дороги, там железнодорожные пути, через которые нельзя проходить. Школу снесли, и теперь ее как-то не строят. Акимат области заверил, что строительство начнется в сентябре. Вот сейчас уже февраль. Идут только земляные работы. Будем выглядывать в окошки, думать, будут строить все-таки школу или нет, или просто опять сейчас почистят и опять на 3 года. Но опять же, мы не знаем, какого формата будет школа, буквой Г или как, где они ее поставят. Как, например, вот эта 9-этажка, она стоит. По сути, это территория школы, но ее же как-то выкупили. И там поставили 2 9-этажных дома. И там поезда носятся как бы, но они не должны там останавливаться. Ну, да. Естественно, никто не будет там ждать, пока наши дети пройдут. Это же не машины. Там постоянные бомжи, там постоянно собаки. Ну, даже, ладно, собаки, они не такие совсем-то агрессивные, но у нас более агрессивные это люди. В любое время может быть трагедия. Или поездом, или там собаки покусают, или бомжи. Там же и маленькие дети же, беззащитные. Родители говорят, что добраться до временной 34-й школы – это целое испытание. Но может они немного утрируют и все не так уж и плохо? Давайте не будем тянуть и проверим. Кстати, вот те самые гаражи, про которые говорили родители, те самые трубы, та самая лестница. Ох, давайте пройдемся по ней. Сейчас мы будем проходить через железную дорогу. Очень часто здесь ездят поезда, а детям ежедневно нужно ходить в школу. И это очень опасно для детей. И нам нужно дождаться, чтобы он проехал. Теперь мы дождались того, чтобы поезд уехал. Нужно пройти через... Наш оператор не может пройти. Я ему дам руку помощи. Оператор с нами. Если честно, опасно ходить. Страшно. Вот здесь постоянно грибники у нас закладки ищут. Так и смотришь, они здесь копаются.
все с 31 школы, да, по идее? Да. Вы 5 класс? Да. Хотели бы свою школу? Да. А как вам, вот, как учителям, не мешает так вот? Учебный процесс, я считаю, у нас, конечно, не осуществляется, потому что мы лишены, сами видите, все, что у нас есть, это мелая доска. Мы когда с сестрой и с подругой вчера шли, там один дяденька пьяный гонялся и говорил: стойте, подождите. Но мы со всех ног убежали, я сама первая, хоть там был гололед. Мы чуть не упали, но мы все равно успели убежать. Когда я шла домой с братом, там было очень много собак. За вами постоянно собаки бегают? Да. Ну, то есть, ребят, все понимаем, да, что нужна вам школа. 31-я новая школа. Кто из чиновников с вами общался вообще по этому поводу? То есть чаще появлялся, обещал вам какие-то сроки, когда школу сдадут вообще изначально? Это строительное управление было. Вот господин Антазиев. Да уж, современной школы нет, а дорога к ее альтернативе больше похожа на полосу препятствий. Казалось бы, всего 2 километра, но дети ежедневно ходят по железнодорожным путям, гаражам, трубам, бомжей, наркоманов и стаи диких собак. Мне кажется, такое под силу только какому-нибудь Рэмбо или Стэтхэму. И, похоже, школьников с ранних лет в Уральске готовят к суровой жизни. И так уж устроено, что решением школьных проблем зачастую занимаются родители. Покупают учебники, шторы, парты. Не удивлюсь, если в какой-то момент их попросят скинуться на достройку новой школы. Похоже, без родителей здесь никуда. Объявляю родительское собрание. Сегодня у нас на повестке одна из важных проблем. Школа номер 31 по обещаниям должны были достроить еще в том году. Дети не должны ходить по железным дорогам, где наркоманы, где собаки. Это изначально ненормально. Сейчас я вам хотел продемонстрировать нашу награду. Мы называем это Халык Кахары. Это наш анти-Оскар, который будет специально для одного из ваших чиновников вашей области, руководитель управления строительства ЗКО Алибек Антазиев, который непосредственно достоин, как никто другой, этой антипремии. И мы, проект Халык Кахары и движение Жана Адамдар, сейчас намерены поехать в руководство строительства и наградить Алибека Антазиева, то есть руководителя управления строительства ЗКО, этой антипремией, анти-Оскаром. А сейчас для вас, родители, я бы хотел предложить такую идею. У нас есть такие пустые доски, и сейчас я хотел бы вам раздать такие маркеры, и вы могли бы оставить свои пожелания или же жалобы, или все то, что вы пережили. Меня зовут Алихан, я лидер проекта Халык Кахары, движение Жана Адамдар. И сегодня мы хотели бы вам вручить, она называется Халык Кахары, чтобы вам напомнить о том, что нужно действительно быстрее решить эту проблему. То есть это будет для вас мотивацией, чтобы вы решили эту проблему, и дети наконец-то пошли в свою школу. Потому что ходить через железную дорогу, через бомжей, там, наркоманов, это ненормально. Вот, хотели бы вам вручить. Это стойка от ЛРТ, да? Да, все верно. Свою ответственность я полностью не снимаю, принимаю. Осознавая свою ответственность, до конца текущего года силами управления строительством и подрядчиком ТО «Альтаир» данная школа будет завершена. Когда точные сроки, когда сдадут школу? До конца текущего года стройка завершится. С 1 января 2025 года, я думаю, в принципе, дети у нас пойдут в эту школу. Хорошо, то есть вы заверяете это, то есть вы отвечаете за это? Я приложу максимально все усилия. Вы сейчас принимаете эту награду. Вы сегодня только что сказали, что в декабре она закончится. Мы в декабре с удовольствием придем, заберем эту награду, скажем вам большое спасибо от родителей и от всего Казахстана, и тогда мы будем точно уверены, что школа достроена, и вы не ответственны. Договорились. Все. Значит, как бы это? Наша шкала, по которой мы должны доказать молодому поколению, что мы здесь не просто ходим. Еще один лауреат премии Халык Кахары получил свою награду. Часто наши номинанты начинают оправдываться или перекладывать вину на других людей или стечение обстоятельств. На наш взгляд, это и есть самая главная проблема Казахстана. До тех пор, пока у нас будет виноват кто-то другой, и мы сами не поймем, что дело в нас самих, ситуация в стране не изменится. А когда осознание этого простого факта придет и станет для нас всех аксиомой, это и будет означать появление нового справедливого Казахстана.